Всем привет! Здороваюсь тоже. Всем привет. Приветствую вас на моем канале. Такая проблема с компрессором. Включаем компрессор, а он гудит. Сейчас будем разбираться, в чем дело. Так, смотрим. Вот. Как думаешь, в чем дело может быть? В конденсаторе? Сейчас будем проверять. Может и в конденсаторе. Так, а на сколько у нас микрофарад конденсатор? На 40. На 40 микрофарад. Так, вынимаем с розетки. 40 год работать. Ну, может и будет 40 год работать. Для того, чтобы снять старый конденсатор, его нужно разрядить. Потому что он сейчас заряженный. Тебе 70 будет как раз. Так, Да? Да? так. А ты ножичек не видел? А, вот он. Вот он, ножичек наш. А ну, посмотрю. Миш, не весь, он снимает. Миша. Уже 1 минуту 11 секунд. Так, сейчас будем менять. Не надо нужно. Значит, смотрим. Здесь стоял конденсатор на 40 микрофарад. Я купил вот новый такой вот за 80 гривен. Скорее всего, причина в нем. Конденсатор биполярный, то есть полярности не имеет. Хоть так его можно будет подключить. Сейчас посмотрим. В нем ли эта причина, или же все-таки что-то у нас с обмотками. Обмотки мы не прозванивали, но я думаю, скорее всего, дело в конденсаторе. Так, пока мы так все таким монтажом. Главное, чтобы вот тут не попало ничего. Так. Опа! Ну что, пробуем запускать? Да. Так, крышку не одеваю, так что сюда не подлазь. Опа! Попробуй, поехали! Не, сынок, дело не в конденсаторе. Получается что-то с мотором у нас. Может, нужно новый поставить. Может, нужно новый поставить. Новый, так ведь новый главное есть. Причина была найдена. Получается, здесь стоит 1,5 киловаттный двигатель, ну, если верить по эмблемке. И 40 микрофарад не то что для пуска, их даже для работы не хватает. Смотрите. Включаем. Нет, да? Я поставлю в параллель 2 кондера по 40 микрофарад. В принципе, сюда для работы надо 70 микрофарад. То есть, либо куплю один на 70. Это согласно расчета калькулятора. Значит, смотрим. Сейчас выключу с розетки, чтобы меня не шандарахнуло. Так. Есть. Теперь включаем. Смотрим. Это запустился. Не запускается. Подключаем второй кондер. Теперь будет включаться сразу. То есть получается, не хватает ему не то что для пуска, даже для работы не хватает микрофарад. Для пуска надо в 2,5 раза больше микрофарад, то есть емкость конденсатора, чем для работы. То есть примерно для пуска ему надо было бы, ну сколько там, 70 на 2,5, 140 и там половина, ну грубо говоря 200 микрофарад. Ну как бы он есть и рабочий, и пусковой. Вот, но 40 ему мало. Посмотрю, понаблюдаю, не будет ли греться обмотка. Ну вот 2 кондера
параллель, непоследовательно, в параллель подключены. Все работает. Сразу запускается. Вот. А с одним, получается, нет. Все, всем спасибо. В принципе, ничего сложного. Компрессор новый. Вот. Поэтому как бы тут обмотки не должны были погореть. А кондеры китайские. Скорее всего, пока он был, ну не знаю, я его буквально час он может поработал у меня, пока был совсем новый, запускал двигатель. Теперь емкости там может не хватает. Вот. Ну в принципе, мне нечем померить, сколько здесь в каждом микрофарад есть. Вот. Ну пока работает, оставлю так, посмотрю, как греются обмотки. Хай он поработает. Ну в принципе, на этом все. Всем спасибо. Пока. Прощайся. Пока. Пока.